Иваном болтался. С питерским. Кого? Лучше позвонить. Да я тебе звонил на тот номер. Хотел спросить, вообще хочешь забирать? Будешь забирать? Я говорю, да я хочу забирать как-то. Ну, сейчас такая ситуация получается. По времени, там чуть-чуть плохо. Ты все как лучше заберешь. Я говорю, я все как лучше заберу. Говорю, там, тогда я буду ждать, чтобы головомойки документов не было. А то меня один попросил, по задатам оставлю. Взять мотоцикл на восстановление. Я говорю, да сейчас восстановление. Два восстановления. Человек сказал, рабочий двигатель. Ну а как еще? Ну понятное дело. Понятное дело. А как бы я собирался, понимаешь, брать билеты там где-то, то же самое, да. Ну там нету, там кучу металлолома за 40 косарей, чем кота в мешке за 40 косарей, понимаешь. Там нету передней вилки, я же смотрел по фотографиям, но он мне объяснял. Я говорю, рабочий, все, нормально работал. Да, нормально. Просто я хорошо приземлился на этом машине. Не знаю, я-то сразу, как говорится, я еще, если получится, попаду, как говорится. Вот. Вижу, посмотрю. Состояние там. Карбюраторы тут там. Нормально. Все, конечно, так вот рассуждать я не знаю. А БУ убитое, так оно и есть. Понимаешь? То же самое, что я говорю, БУ или битое, то же самое. Я тебе сказал, убитый мотоцикл. Я его собираю без документов, потому и цена такая. Если бы с документами собирал, он был бы дороже. Даже убитый. Говоришь, лишь бы не получилось. Я говорю, не получится. Ну, ноябрь, он все равно завтра улетает в Турцию до конца ноября.
раз начинаешь, Настя, не знаю, что заработаешь в декабрь, что? Я на что-то ж рассчитываю, наверное, в конце концов. Во-первых, за декабрь там, я же ноябрь еще что-то заработаю. С декабря заработаю. Что, отдать все отдать и остаться без копейки? Я не сейчас ему собираюсь деньги отдавать, понимаешь? Настя, ты меня слушаешь? Буду в декабре, я за ноябрь, то что, получу деньги? У меня на карточке чуть-чуть есть. За ноябрь я что-то получу. Ёб твою мать! Ой, бля! Вот это дурак, блядь! Твою дивизию, господи боже мой, я тебе перезвоню, блядь, лобовой удар, блядь!